вроде как знаешь, Брок и Синдри. А, братья Хульдры. Кто ж их не знает? Они всем известны. То есть, печально известны. Они создали Мьёльнир, великий молот Тора. Самое страшное оружие асов. Проклятие великанов. Они сделали молот Тора? Я думал, они против асов. Ну, сейчас-то да. Но это было давно. Они зарабатывали себе репутацию. Хотя в тот раз перестарались, я так считаю. Жаль, мамы здесь нет.
Еще валькирия. Что нам делать с ней? Что бы вы ни решили, будьте осторожней. Thank you.
смотрю, что впереди. Брок и Синдри, братья Хульдры? Ага. Но они же гномы, да? Да. А Хульдры – духи леса. Да, красивые соблазнительные духи леса. И почему ты назвал Брок и Синдри Хульдрами? Я вот сейчас понял, что это неподходящая история для невинных детских ушей. Ну и ладно. Я поэтому слышу голоса. А ты их точно не слышишь? Как ты их не... Неудивительно. Все боги разные. То есть я могу не стать таким же сильным, как отец, но у меня будут другие таланты. Они у тебя уже есть, парень. Твоя способность к языкам поразительна для твоего возраста. Лишь время покажет, на что еще ты будешь способен. Так ты давно знал? Да, знал. Но я повидал слишком много богов. Видать, я тоже. А кто еще знал, что я бог? Фрея точно знала. Брок и Синдри? Им ни к чему знать. Бальдер! Он знает? Поэтому он нас преследует? Ты давно знаком с ним? Я впервые увидел Бальдера в день похорон твоей матери. Это правда. Эй, но нам же не обязательно сразу идти в сокровищницу. Мы же боги и можем делать все, что захотим, правда? Что бы ты хотел сейчас сделать? Сейчас покажу. Вижу что-то внизу. Thank you.
что-то вижу наверху. Люди с него спаслись? Я не прочту, пока не соберем весь шифр. Thank you.
Берегись сзади! Отец! Отец!
Подожди! Сзади! Брат. Thank you.
что-то есть. Почти. Найти бы оставшиеся части диска с шифром. Thank you.
что-то вижу наверху. Приготовься! Над тобой, берегись! Ты меня пугаешь! Неплохо!
Я точно что-то видел. Я тоже видел. Фрея же говорила, что башня Йотунхейма пропала с озера. Но, может, не совсем? В самом деле странно. Внизу. Готовься! Трума! Почти готов! Отлично! Будь готов! Не могу! Брат, нет! Приготовься! Thank you.
Соберись! Пока нет! Вставай, брат! Thank you.
еще трое!